интерьер очень классно дополняют вот такие вот молдинги. Это просто бомбически. Еще придает стоимости апартаментам это вот большие слябы, они выглядят потрясающе. И наши смесители скрытого монтажа. Сейчас делаем профессиональный монтаж, плюс треки скрытого монтажа. Вот такие вот вентиляционные решетки скрытого монтажа. И, конечно же, потолочная подсветка. Если тебе нужен качественный, хороший ремонт, обращайся в нашу компанию Крафтбау, мы все сделаем наилучшим образом.